Всем привет, с вами Игорь Шомов. Друзья, в этом видео, как и обещал вам в своем предыдущем видео, расскажу вам, что такое гул Земли, откуда он берется, но во всяком случае сейчас появилась новая версия. Вчера, как вы помните, я делал видео о погодных аномалиях этой зимой. Кто не смотрел, посмотрите. Найти его очень легко. На этом видео есть кнопка с буквой I. Нажмите туда и увидите ссылку на 5 моих видео, в том числе и на вчерашнее. А завтра, как я вам говорил об этом вчера, сделаю для вас видео о самой большой дыре на Земле, где она находится и какого размера она. Вы даже пока не можете себе это представить. Возвращаемся к гулу Земли. Появилась новая информация, что немецкие сейсмологи раскрыли загадку подземного гула, который был слышен во всем мире. Если вы помните, я тогда и видео делал на эту тему. В 2018 году весь мир был удивлен подземным гулом от неизвестного источника. Но вот на сегодняшний день сейсмологи сказали, что они раскрыли эту тайну, и по утверждениям ученых это был звук формирования нового вулкана. Эта информация была озвучена в ближайшие дни, вот в начале января 2020 года. По предположению ученых, вот этот неизвестный гул создавал рокот магмы, которая заполнила пространство в глубинах Индийского океана. Это исследование было проведено Потсдамским центром наук о Земле, и было установлено, что источником гула был зарождающийся новый вулкан. По прошествии нескольких месяцев после того, как его гул озадачил ученых, он был обнаружен у острова Майотта, расположенного между Мадагаскаром и Мозамбиком. Ранее уже высказывалось такое предположение, но тогда еще не было доказательств этого. Сейчас ученые считают, что они получили соответствующие доказательства. Исследователями был представлен процесс движения магмы. Отправная точка располагается под дном океана ориентировочно в 35 километров. Отсюда магма начинает подниматься и стремиться к морскому дну. Если вы помните, то вот в мае 2018 года крупное агентство по наблюдению за землетрясениями засекли много сотен толчков около Майотты, среди которых отмечено самое большое в регионе с магнитудой 5,9. А осенью 2018 года сейсмологами было зарегистрировано наличие необъяснимых звуков, которые продолжались до 40 минут. Позже, уже в 2019 году, силами французской океанографической экспедиции был обнаружен большой вулкан, длина которого составила 5 километров и высота достигла почти 0,8 километра. Ученые подсчитали, что на поверхность вышло около 1,5 кубических километров магмы. И как отмечают ученые, что несмотря на то, что вулкан считается сформированным, тем не менее землетрясения вполне могут проходить в данном регионе. Вот такую версию озвучили ученые. Они считают, что они раскрыли эту загадку, считают, что причина ясна, почему проходил вот этот гул Земли. И, собственно говоря, больше это не представляет из себя какой-либо тайны. Как всегда, мне интересно знать ваше мнение, согласны вы с такой версией от ученых или нет.
объясняет она этот гул полностью или нет, как быть с тем гулом, который был слышен и не только здесь, и не только в это время. Ну, в общем, пишите все, что вы думаете по этому поводу. Ставьте хотя бы плюсики в комментариях, если вам понравилось видео. Ставьте лайки. Не забывайте про кнопку с буквой I, где есть ссылки еще на 5 моих видео, в том числе и на вчерашнее видео. И не забудьте, что завтра сделаю для вас видео о огромной большой дыре на Земле. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой видеоканал, ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии. До встречи в новых видео.